Слушай, Саша с Машей позвали нас в гости. Хочешь пойти? Или мне одному пойти? Вот зачем ты к ним все время ходишь? Вот за прошлую неделю ты уже 2 раза у них был. Ты знаешь, что я их... Ну, не то, чтобы я их не люблю, мне не нравится с ними общаться. Ты очень часто, кстати, к ним ходишь и возвращаешься потом, мне не нравится, какой ты после этого. Они не подходят тебе, я не хочу, чтобы ты к ним ходил. Да тебе все мои друзья не нравятся. Ну, Я давай. просто там отдыхаю. Ну, давай, иди, конечно. Иди один, я не пойду с тобой. Иди один, и я останусь дома с детьми. Ты, в принципе, всегда так делаешь. Тебе вообще все равно, когда ты уходишь. Что тут дома происходит, что с детьми, уроки, уборка, готовка, все это на мне. Иди, тебе вообще все равно. Иди, я не хочу об этом разговаривать. Все, я вообще с тобой не разговариваю. Делай, что хочешь. Хорошо. До встречи завтра. А как бы мог, например, развернуться такой диалог с позиции взрослых людей, если бы двое разговаривали с позиции взрослого человека? Дорогая, Саша с Машей позвали нас сегодня в гости. Хочешь, пойдем вместе? Ну, ты знаешь, что я не в восторге от такой идеи, потому что я не очень люблю с ними общаться. Но я знаю, что это твой друг. Давай сделаем так. Мы можем сходить с ними в кино. Пойдем, выберем какой-то фильм, посидим, вы пообщаетесь, потом зайдем в какую-то кофейню, попьем кофе и вернемся домой. Как тебе такое? Ну, в принципе, прикольно, я ни разу так не думал. Хорошо, давай я позвоню к нему, предложу. Вот это ответ из 2 взрослых позиций, когда люди пытаются договориться между собой, решить проблему и учитывают потребности и желания каждого из пары. И для того, чтобы отношения в браке были гармоничными, спокойными, миролюбивыми, нам нужно уметь включать в себе вовремя взрослого, но также важно помнить о том, что и ребенок, и родитель, они тоже внутри нас очень важны. Помните наш снеговик из 3 кружков. Сегодня мы с вами поговорим о ребенке и родителе, которые живут внутри нас. Всегда ли плохо быть ребенком в отношениях друг с другом? Насколько это ужасно? Нет, это не ужасно, и ребенком иногда можно и даже нужно быть. В книге «Бытие» в 26 главе написано, что царь Филистимский посмотрел в окно и увидел, что Исаак играется с Ревеккою, со своей женой. И вот эта способность играть, быть игривым и легким, она очень важна для отношений. Без этого элемента наш брак и наши отношения будут очень сухими, тяжелыми, слишком нагруженными нашей такой серьезностью. В них не будет воздуха, в них не будет свободного пространства. И именно за эти качества, за эту чувственность и легкость в нас, игривость и отвечает наш внутренний ребенок, и он обязательно должен быть. И насколько мы способны быть веселыми, уметь включаться в игру, быть близкими друг с другом. А за способность быть близкими и отвечает именно наш ребенок, наш внутренний ребенок. И этому нас учат в детстве, насколько нам позволяют проявлять эмоции, насколько нас окружают любовью и заботой. И с этим вот всем мы приходим в свои отношения в браке. И ребенком как раз-таки была Мария, которая избрала благую часть. Она сидела у ног Иисуса, она избрала близость с Иисусом. Вокруг в доме, скорее всего, была куча дел, нужно было принимать гостей, приготовить, расставить стулья, поставить столы, хотя они там возлежали, ну неважно. Но тем не менее, суеты и заботы было достаточно. Но что делала, как делала ее сестра Марфа? Именно это выбрала Марфа, заботиться о доме. Она повела себя, Марфа была родителем, мамой, которая взяла на себя все заботы по дому. Знаете, такие дни, где ждут гостей, готовятся. И мама из каждого угла отдает приказы. Скатерть достань, подмети здесь, ковер вытряхни там, или еще что-то. Как раз мы в преддверии Рождества и Нового года. Нас всех Вы это ждет знаете, скоро. Каждую маму. представляете, да, что нас всех сейчас это ждет. Когда, например, нужно украшать елку, а мама выходит и говорит сначала убрать комнаты, а потом елку украшать-то и времени нету, например. И Мария, вернемся к этой истории про Иисуса и Марию.
Она просто села возле Иисуса. Она забыла про то, что надо накрывать столы. Она забыла про то, что, скорее всего, гости захотят покушать. Она села с раскрытым ртом, слушала Иисуса. И, скорее всего, в окружении Иисуса, наверное, сидели все-таки одни мужчины, а женщины заботились по дому. Но она, Мария, своим поведением, она вызвала ревность в своей сестре Марфе. И вроде как Марфа права, она выглядит более адекватной в этот момент, но Иисус так не думал. Иисус сказал, что ту часть, которую выбрала Мария, Он назвал ее благой. Мария избрала благую часть. Так вот, близость и душевность друг с другом – это интимные вещи. И иногда нам кажется, что это не важно, что это не серьезно, что это не духовно, не срочно, может подождать. Но это именно то, что отвечает за наши отношения, за их качество, наше, да, за их крепость, за их глубину. Мы должны учиться проявлять в себе вот эти детские качества. Игривость, легкость, доверчивость такую, веру в людей, веру в авторитетов. У детей есть авторитеты, да, спонтанность. Особенно спонтанность. Представьте, что муж подходит к жене и говорит: а давай бросим все и пойдем кофе попьем. А жена такая: какой кофе вообще, не в тему, а дети, а суп, а детей ложить надо. Важно уметь иногда быть несерьезным. В меру, конечно, но важно. Важно уметь позволять баловать себя. Когда муж балует жену, общается с ней как с маленькой девочкой, заботиться о ней. Это все обязательно должно быть. И мы должны к мужьям такими быть. Мы должны относиться с нежностью друг к другу. В меру, конечно. Мы не должны превращаться в мамочек и папочек, которые сюсюкаются друг с другом. Но все это обязательно должно присутствовать в наших отношениях. Мы должны быть, как Ревека и Иосиф, должны баловаться друг с другом. Мы должны нежно относиться к нам. Мы должны видеть друг в друге ребенка. Но с другой стороны, если перед началом, например, какого-то важного выступления мужа, там, проповеди, мы подойдем с позиции родителя к нему и скажем: слушай, с тобой все будет хорошо, у тебя все получится, ты справишься, ты все делаешь правильно. Это адекватное поведение. Это лучше, чем войти в позицию ребенка и начать говорить: ой, я так за тебя переживаю, у меня руки трясутся там, я не знаю, что мне делать. Мужу самому непросто, а тут еще рядом один ребенок, которого тоже нужно успокаивать. То есть это пример адекватного и неадекватного поведения. Или представьте, что вы пришли на праздник к ребенку. Все радуются, пляшут, хороводы водят. А вы сидите такой бука, взрослый, нахмурив брови. И как сами подумайте, как вы выглядите со стороны. Будет ли это нормальным? Нет, нам нужно переключиться и включиться в игру. Но можно быть и другим ребенком. Упрямым, эгоистичным, требовательным. Например, Навал, муж Авигеи, он был именно таким ребенком, глупым ребенком. Так написано, что он был глупым человеком, который принимал решения на эмоциях. А потом его жене, как обычно, как такое бывает, приходилось отвечать перед царем и оправдывать своего мужа. И просить у царя прощения. Эту историю вы, если захотите, можете прочитать в первой книге Царств, в 25 главе. Иисус говорит о том, что быть ребенком очень важно. Помните, когда Он благословляет детей, Он говорит: пустите детей приходить ко мне. Говорит: не препятствуйте детям приходить ко мне. Не препятствуйте своему внутреннему ребенку приходить ко мне. Мы приходим к Иисусу в таком детском состоянии, беспомощное. Нам хочется скрутиться калачиком и лечь у ног Иисуса, обнять Его, быть с Ним в таком близком общении, как была Мария. Бог, Он наш Отец, и мы приходим к Нему как Его дети. И очень важно позволять себе быть ребенком. Очень важно позволять себе чувствовать. И только чувствуя, мы можем построить близкие отношения друг с другом. Только тогда, когда мы позволяем себе быть такими раскрытыми, доверчивыми. Но, с другой стороны, ребенка в нас не должно быть слишком много. Мы должны понимать, что всему свое время, свое место, свой контекст. Есть еще такой образ. Если вы помните, у Иисуса был ученик, его звали Иоанн. И, как написано, это был любимый ученик Иисуса Христа. И помните, где он часто находился? У груди Иисуса. Он был очень близок с Иисусом. И Иисус к нему тоже относился как к ребенку. Но когда Иисус был на кресте, на распятии, вспомните, что Он сказал этому ученику, этому ребенку, этому ученику, который вел себя как ребенок. Иисус сказал ему: все, а сейчас повзрослей. Теперь ты берешь ответственность на себя за мою мать.
она твоя мать, позаботься о ней. Сейчас твое время стать взрослым. Очень, очень такой сильный образ. Итак, если у нас доминирует родитель, если у нас постоянно звучит вот этот родительский голос, то мы становимся для своих близких такими принципиальными, очень серьезными, критикующими, гиперопекающими. Мы можем все контролировать. И если этого много, то это уже нехорошо для отношений. А если у нас доминирует ребенок, то мы получаем в итоге такого капризного, самолюбивого, избалованного человека, у которого нет правил, он не смотрит в будущее, он не анализирует свое поведение, он не видит причины и следствия своего поведения. Нельзя все время быть ребенком. Важно уметь переключаться на взрослого человека. И в нашем внутреннем родителе есть куча требований к нашей жене или к нашему мужу. Это так называемые списки того, какими должны быть он или она. Но мы, как родители, хотим своим детям, то есть себе, самого лучшего. И вот мы переходим к этим спискам, приходим с этими списками в брак, а потом разочаровываемся. Почему наша жена или муж не подходят к нашему списку и не имеют к нему никакого отношения. Но мы не сдаемся и годами можем ждать друг друга и примеряя друг друга к своим спискам. Да, мы можем так обращаться к мужу: ну давай там, соберись, давай будь таким-то, таким-то. Можем требовать от мужа, а можем быть таким ребенком, который ждет от того, что вот мой муж, он все заработает, он со всеми разберется, он всем позвонит, он всем докажет, что я хорошая, он меня защитит, он заработает все деньги мира, всегда за нас заступится, всем все докажут. А муж, ну кто? Ну, муж простой человек. В таких же состояниях бывает, как и мы. И жены любят это делать, любят учить мужа, любят навешивать на него очень много обязательств, есть у нас очень много ожиданий. Мы знаем, какими должны уже быть наши мужья к их возрасту, что им надо делать, и мы знаем даже, как это надо делать, и когда им начинать, когда заканчивать. Вот. Или муж уже может ждать, что жена там будет и пироги печь, и детей рожать, и фигура у нее будет идеальная, и работать она будет, и дома одновременно сама детей воспитывать, никому не отдавать, и веселая будет. И еще раз много «и». Да, требований друг к другу у нас может быть очень много. Но брак – это просто место, где живут два человека, вот такие, как есть, и не родители друг для друга. Это мама и папа могут удовлетворить наши потребности, ну, по крайней мере, в детстве мы так думаем. В браке так не бывает. Мы снижаем свою планку друг к другу до минимума. Мы в первую очередь принимаем друг друга такими, какие мы есть. Да. А это возможно только тогда, когда мы сами становимся в позицию взрослого человека. Вы хотите, чтобы ваша жена вела себя как взрослая, но сами вы ведете себя как ребенок. С какой позиции вам будет отвечать жена? Как вы думаете? Если вы ведете себя как ребенок, то и ждите от вашей жены позицию родителя. Она будет вами командовать, как ваш родитель. Но если вы хотите настоящих взрослых, близких отношений с женой, вам нужно самим быть взрослым или с мужем. Да, взрослым, который умеет себя успокоить, который не движим постоянно эмоциями, который умеет думать о других, умеет ждать, выжидать, прощать, терпеть, умеет проявлять инициативу. Если мы разберемся, какую роль мы играем друг с другом в браке, то мы станем лучше понимать друг друга. И мы станем понимать, чего ждет от нас наш партнер. А перекосов в браке может быть очень много. Если вы, например, любитель быть мамочкой или папочкой друг для друга долгое время, а потом вдруг вы решили повзрослеть, вот вам надоело все время воспитывать, сюсюкаться, все доделывать, и вы становитесь взрослым человеком. И это правильное решение. Но ребенок, которого вы опекали все это время, то есть ваш муж, взрослым стать не торопится. Ну, с чего ему такие перемены в жизни? И так удобно. Да, привычно. Тепло, и мухи не кусают, как да, говорят. И вам становится с ним, обратите внимание, скучно. И это может в первую очередь так и случится, это в первую очередь скажется на вашей сексуальной жизни. Ну, кому хочется заниматься сексом с ребенком? Да. Может быть такое проявление, когда жена не хочет секса, и она этого не скрывает, но как бы позволяет мужу получать удовольствие с ней. Или, например, если вы родитель, вы любите контролировать, критиковать, вы учите всех, вы знаете, как правильно, а ваш ребенок, то есть ваш муж или ваша жена, решил вдруг сам повзрослеть. То есть взрослеете не вы, а он. Ему надоело, что постоянно его все контролируют, опекают, говорят ему, как жить, и он начинает просто отделяться от вас, уходить и развивать в себе взрослого, становиться
самостоятельным человеком. Результатом такого процесса может быть измена, но это, конечно, крайний случай, или скука, потому что никто не может долгое время находиться в отношениях с близких, интимных, с родителем своим или с ребенком. Между родителем и ребенком никогда не будет настоящей интимной близости. Она возможна только между двумя взрослыми людьми. И что же нам делать, чтобы избежать таких перекосов в своем браке? Что делать, чтобы быть взрослым там, где надо? Первое. Работать со своим списком ожиданий от жены или от мужа. В принципе, это то, что мы делали до сегодняшнего дня в предыдущих уроках Адвента. Мы должны смотреть на этот список не из состояния ребенка, которому надо всегда много и чем побольше, и не из состояния родителя, который хочет для себя чего-то нереального, много у него ожиданий от мужа или жены. Мы должны смотреть на этот список со стороны взрослого человека, выкидывая оттуда все нереальное, недостижимое, то, что мы понимаем, что оно, скорее всего, никогда не осуществится. И таких вещей в нашем браке, как правило, много. А второе — разбудить в своем естественном ребенке вот эту интимность, научиться выражать свои эмоции, быть чувственным, не бояться доверять другим, приходить в общение, в близость друг с другом, не бояться прикосновения, не бояться разговаривать о своих чувствах, о своих желаниях, не бояться вот этой построения, этой интимности, когда мы близко-близко приближаемся друг к другу, развивать в себе вот эту способность быть рядом с человеком, выражать свои потребности, говорить о них. Мы должны учиться спонтанности, мы должны учиться открытости. И всем этим вещам мы учимся с позиции ребенка. И о том, как быть взрослым в самое важное наше состояние, самое наше желанное состояние, которого никогда не бывает много, мы с вами будем учиться уже в следующем 8-м уроке. И на сегодня мы с вами прощаемся. До встречи завтра. До завтра.